26 марта 2020 года, канал Медалов, плейлист «Пасека день за днем». У нас грандиозный облет, павильон гудит. Сейчас 13 часов 20 минут. Температура наполовину второго у нас практически 17 градусов. Рекорд этого года, просто замечательно. Подходит за 10 метров. Гул слышно, как павильон гудит. И по теневой стороне тоже вовсю. Уже несут обножку желтенькую. В одиночном улье тоже кипит работа, но уже не с таким гулом. Уже цветет математика, так что пыльца будет. И в павильоне тоже гул стоит. Из каких-то щелей пчела выбирается внутрь. Мы специально немножко поднимаем здесь температуру. Вот сейчас температура 25 градусов. Работа кипит, процесс идет. Можно уже осматривать семьи, кормить, поить. Всем спасибо, подписывайтесь на наш канал, вступайте в наши группы в Фейсбуке и ВКонтакте. Это такое экстренное включение, экстренный выпуск в плейлист «Пасека день за днем». Желаю всем удовольствия и дохода от пчеловодства.